Здравствуйте все! Добро пожаловать на канал Магия Песка. Старинные турецкие гаремные гадания на песке для вас. Дорогие мои зрители, гости, подписчики, всех вас хочу поблагодарить за ваши лайки, за ваши хорошие добрые комментарии, за ваши донаты. Земной вам поклон. Тема сегодняшней цыпочки звучит так. Что хотят сказать вам высшие силы прямо сейчас? Если тема интересна, присоединяйтесь, загадайте на себя, так и спросите, что хотят сказать мне высшие силы прямо сейчас. В конце видео для тех, кто делает вместе со мной обряд, я расскажу, что делать дальше. Я надеюсь, вы все настроились. Я убираю Назар. Прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только самую важную, нужную и полезную информацию. Высшие силы моими руками пусть откроют то, что сейчас скрыто, то, о чем мы желаем услышать и узнать. Так, интересно. Знаете, мои хорошие, высшие силы говорят, что самое лучшее в твоей жизни у тебя впереди. Впереди. И я вижу, что вы в данный период времени сосредоточены на какой-то проблеме, либо на какой-то ситуации. Вы упорно не желаете видеть тех возможностей и тех перспектив, какие вам открываются. А их открывается просто какое-то несметное количество. Знаете, вам очень важно отдохнуть. Вот именно сейчас. Просто отдохнуть. Кому-то нужно поспать, кому-то ванна с теплой водичкой, с пенкой поможет, а кому-то просто достаточно посидеть хотя бы 15 минут, вот закрыв глазки, ни о чем не думав, расслабиться. Не туда вы свои силы бросаете. Не тем ваша головушка светлая занята. Попробуйте немножечко абстрагироваться от того, что происходит здесь и сейчас. Не расходуйте вы так свою энергию, не переживайте, не суетитесь. Ведь паника и суета — это же просто ужас. Ужас вот в плане энергетики, как это выглядит плохо, как это плохо сказывается на человека. Выдыхайте, расслабляйтесь, успокаивайтесь. Вам нужно обновить свое мышление. Просто либо переключиться, если вы умеете, если обладаете такими знаниями, умеете применить такие техники, пожалуйста. Если нет, вы обычный человек, просто отдохните. Вам нужен отдых. Мозг усиленно работает, поглощает много энергии, вас изматывает, нервную систему вашу изматывает. В таком ритме, в таком состоянии жить просто невозможно. Качество жизни ухудшается, состояние ваше ухудшается. И все это делаете вы сами себе. Конечно, я вижу, что здесь есть триггеры, есть, скажем, да, все мы живые люди. Там, выходите вы на улицу, общаетесь вы с людьми, ходите вы там по магазинам, телевизор вы смотрите. Есть нагнетание, есть специальные какие-то вбросы, есть люди, паникеры, истерички. Все это есть. И это я тоже вижу. Но вы должны быть сильнее, чем то, что происходит вокруг вас. Вот эта паника, истерия, грязь вот это туда-сюда летает. Постарайтесь блокировать, либо фильтровать ту информацию, которая к вам заходит. Смотрите, сейчас нелегко, но вы держитесь. Держитесь, потому что открываются перспективы, открываются новые возможности. То, что вам долго не давалось, союз, какие-то счастливые отношения, совместная какая-то деятельность, это у вас на пороге. Буквально вот в течение нескольких недель, у кого-то месяцев ситуация начнет переворачиваться, нет, не так, разворачиваться к вам лицом. То есть то, что не получалось, то, что невозможно было создать, построить, соединить, все начнет сближаться, притягиваться, улучшаться, расцветать. Высшие силы говорят, совсем чуть-чуть осталось, подожди и потерпи. Все будет, все, что тебе обещали, а я вижу, что тут люди ждут, надеются, все, что обещали, все исполнится. Но не форсируй события, не трать себя почем зря
И, конечно же, себя береги. Береги, цени, восстанавливай. Смотрите, мои хорошие, у кого-то прям проблемы. Проблемы в личном. Либо это личное в принципе отсутствует в вашей жизни, либо ну прям вообще никак. Вот и споры, и ссоры, и предательство, и грязюка-мазюка, все это происходит. Вы, ну тут даже уже не боретесь, скорее устали. Говорите, да будь как будет. Вот не хочу и все, уже надоело, прям совсем надоело. Вот это в принципе уже правильно. Отпускайте эту ситуацию, отпускайте. И знаете, вот видите знак, где два человечка сошлись и вот ручками совместно, да, что-то вот они создали, держат. Это ваше будущее. Но будущее в левой стороне неопределенное. То есть возможно, да, а возможно и нет. Но кто решает, будет или не будет, вы решаете здесь и сейчас. Когда вы вот стоите, у вас голова просто вся в огне, вот это ваша фигурка. Голова в огне, руки заняты, заботы, работы, переживания, все тянет вниз. И голова уже прям горит. Горит ваш мозг. Вот, пожалуйста, факел, а не голова у вас. Здесь поработайте. Поработайте над собой. И тогда вот это будущее, оно обязательно осуществится. Вот поверьте, без всяких вопросов, без всяких даже усилий и действий с вашей стороны. То есть не надо будет там никого уговаривать, ни за кем ходить, там, ни о чем там думать. Все случится само собой. Вот так говорят высшие силы. Береги себя, цени себя, не разбрасывайся ты собой. Вы понимаете, вы оплакиваете либо переживаете за какие-то прошлые события. Прошлые. И вы вот это прошлое пытаетесь все время за собой тащить. Тащу его там, да, собираю, подгребаю. Ну, не дай бог там что-то потеряется. Не, я все с собой понесу. Куда? В будущее. А что вы с ним будете делать в будущем? Ведь в моменте здесь и сейчас, опираясь на прошлое, вы себе строите будущее с теми страхами, с теми переживаниями, которые уже были. Зачем? Зачем? Ведь будущее, оно тем и прекрасно, что оно непредсказуемо, оно может меняться, изменяться. Знаете, как радуга, разными цветами вот, разукраситься. А вы говорите, нет, раз было плохо, значит и дальше будет плохо. Вот не делайте так, это очень плохо. Плохо для вас, для ваших близких, для тех, кто любит вас, кто смотрит на вас, кто живет с вами рядом. Об этом подумайте. Вы знаете, вижу, что помехи есть. И есть в вашем окружении, ну, скажем так, вот несколько человек, либо, может быть, это как один человек вот прям совсем близко с вами, а еще вот, ну, вот несколько, возможно, да, ну, там как, ну, не группа, да, там, может быть, 2-3 человека. Это те, кто противостоит. Но они противостоят издалека. Да, создают проблемы, какие-то неприятности, они уйдут. Вернее, их уйдут. Высшие силы их просто пинком вытолкнут из вашей жизни. А вот у человека, который рядом с вами, ну вот это да, это отравляет вам жизнь. А вы, мои хорошие, возможно, догадываетесь, возможно, даже понимаете, что происходит, но почему-то этого человечка рядом с собой содержите. И этот человек паразитирует в прямом смысле этого слова. У кого-то отыграется, что это мужчина, уже совсем обалдел, да, все соки с вас пьет. У кого-то отыграется какой-нибудь родственник, родственница, которая тянет на себя, блокирует вас. У кого-то отыграется завистливая подруга. Вот рядом совсем, вот прям за плечом, за вашим левым плечом стоит человек. Либо вы часто с этим человеком вот находитесь в таком положении, что вот именно за левым вашим плечом оказывается. Вот этот человек, он явно с вами играет. Играет какую-то игру, где вы всегда проигрываете. Но проигрываете, потому что вы ему поддаетесь. Там нужно внести корректировки. Корректировки в ваше отношение и в ваше поведение в сторону этого человека. Надо быть построже, надо быть решительней. И все-таки, да, играть по правилам. Не поддаваться каждый раз, говорит, ну ладно, а играть по правилам. За вами сила, за вами правда. Вы честный человек, открытый и прямой.
А этим пользуются. Пользуются и все. Ну а что, так удобно. Вот тому человеку хорошо, ему удобно, он постоянно выигрывает, не напрягаясь. Причем бьет вам на психику, на ваши вот эти вот струнки души, ваши самые прекрасные и светлые. Знаете, как моим добром меня же бито. Вот и у вас так происходит. Здесь высшие силы вас призывают. Займись собой. Наведи порядок в своей голове, в своих мыслях, в своем доме наведи порядок. Это все в твоей власти, в твоих руках. Если нужна помощь, попроси. Мы всегда рядом, мы всегда поможем. Ну не губи ты свою жизнь, ну пожалуйста. Ну займись ты собой, пожалей себя. Вот этот огромный факел в голове, его нужно потушить, понимаете? Но не должна быть голова у вас горячей. Голова всегда должна быть холодной. Сердце, да, сердце должно быть горячим. Но голова нет. Разум должен быть холодный. Подумайте об этом. Вот я вот ощущаю, очень много новеньких пришло на вот именно это гадание. А вы сюда не случайно попали, а вас сюда привели. Перед каждым своим гаданием я провожу специальный обряд-ритуал, где я делюсь своей силой, своей энергией с вами. Я пытаюсь вам помочь. И в то же время я прошу высшие силы привести на мою отсыпку только тех людей, кому эта информация важна. Нужна, важна, поможет, подскажет. И вы сюда попали не случайно. Это да, это для вас и это про вас. Если вы поймете хотя бы 20% из того, что я сказала, это уже большой результат. Это уже прорыв. И это ваша будущая победа. А если 100, так вообще идеально. Я вас поздравляю. Вы станете счастливым человеком, потому что высшие силы приготовили вам дары. Дары. Те, которые вы заслужили. Те, какие по праву ваши, от рождения были ваши. Какие-то вы не принимали, от каких-то вас там, знаете, как отстраняли другие люди, переходили вам там дороги, мешали, пакостили, портили. Что-то было украдено. Но все украсть невозможно. Вот то, что ваше, вашим будет. Знаете, мне очень нравится венец. В венце у нас звезда, в венце у нас луна, у нас здесь 2 лошадки. У нас здесь добрый человек. И у нас здесь счастье. Когда человечек имеет свой дом, когда над ним ангел, когда человечек стал сильным, мощным и энергичным. Я не хочу в этой отсыпке каких-то деталей. Я не хочу, потому что вы разные, по-разному можно трактовать, до бесконечности можно растянуть это видео. Я хочу, чтобы вы услышали главное. Ваша жизнь меняется. Качество вашей жизни будет улучшаться. Когда это произойдет, либо как это произойдет, зависит только лишь от вас, от вашего желания быть счастливым человеком. Полюбите себя, позвольте себе счастье. И высшие силы всегда будут рядом, помогут, подскажут, защитят. Будьте в этом уверены. Не тратьте свою жизнь на пустые нервы, на пустые переживания, страхи, сомнения. Вот самое худшее, что вы можете сделать для себя в первую очередь. Вы человечек необычный. Вы это либо понимаете, либо в ближайшее время поймете. Вас ждут перемены. И эти перемены, они неизбежны. Начните эти перемены здесь и сейчас, с сегодняшнего дня. Посмотрели видео, подумали о том, что я сказала. И старайтесь себя прокачать, успокоить, выдохнуть. Разрешите себе новую жизнь. Ваше время уже пришло. Мои хорошие, на этом все. Я надеюсь, что видео вам подскажет, и вы воспользуетесь теми советами, которые я вам дала. Вернее, даже не я, а послали вам высшие силы. Я просто озвучила. Я проводник, я медиум. Моя работа — читать знаки. Так, мои милые, по поводу обряда. Мы уже выходим на финальную линию. У нас с вами 6-я неделя. Что нужно делать в 6-ю неделю? В 6-ю неделю нужно задобрить хранителя рода, либо домового. Вот кто во что верит. Что вы будете делать? В понедельник
в любое время. Хотите утром, хотите днем, хотите вечером. Но вы должны быть спокойны. Спокойны, уравновешены, без всяких там, скажем так, проблем с психикой. Вот прям успокаивайтесь. Налейте молочка и положите хлебушка. Хлебушек должен быть свежим. И буханочка, да, либо батончик, от которого вы будете отрезать кусочек хлеба, должен быть не начатым. То есть, если у вас уже есть хлебушек, и вы скажете, ну вот я там на завтрак кушала, сейчас я от него отрежу. Нет, от него уже отрезать нельзя. У вас должен быть специальный хлебушек именно для того, чтобы задобрить духоврода, либо домового вашего. Вы берете маленький кусочек хлебушка, отрезаете и молочко наливаете. И поставьте в укромное место. Я обычно ставлю на холодильник. Вот туда точно никто не долезет. И как бы место там так стелю салфеточку красивую, обязательно новенькую, чистенькую. И на вот салфеточку я ложу подношение. Вот и вы так поступите. И пусть сутки вот это подношение постоит. Я вам под видео напишу слова, какие нужно сказать. После этого либо животным отдайте, либо птичкам там можно раскрошить. Ну, что-нибудь придумайте. И все будет замечательно. И у нас, получается, 6-я неделя будет закончена. Мои хорошие, на этом все. Спасибо за внимание. Всем пока-пока.